Ребята, это уже третье продолжение нашего видео. И Ламон страдает. Херня, по идее, он должен следить за костром, который уже не светит. Так, вот теперь смотрите, я ушел в пакетик, теперь я буду точно разводить костер. Это была фигня. Так. Пакетик нифига не горел, потому что ему 30 лет. 30. Ламон, давай зажигай, на спички. Зажигай, Что, давай. вообще-то маг-мастер костра. Да, кстати, давай. Дайте Сейчас он зажжется через... Давай не показывай свой посох. Раз, Два. три. Все. Он зажегся. О, ребята, смотрите, реально сработало. Он реально зажег. Ребята, его можно реально назвать магом. Ребят, подержите кто-нибудь у меня подчеркнул. Вот. Ребята, у нас маг, как всегда. Это реально, блядь, маг. Да, блядь. Прячемся, сука. А нет, не прячемся. Это мы его развели. А? Мы его развели, типа. Они нас просто не увидели, ребята. Вот, как видим. Режиссеры ничего не боятся, ребята. Пошлите на море. Пошли Вот посмотрим. там, кстати, камыш есть. Пошлите. А, кстати, камыш там очень хорошо горит. Так, я пока здесь тайник оставлю. Так, ребята, я держу планшет. Так, идем. Да, мы снимаем с планшетом. И да, ребята. Нам никакие камеры не страшны, у нас планшет имеется. Кстати, это Samsung Galaxy Tab 3. Ага, сейчас я туда не пойду. Вы что, охренели? Я не хочу потонуть, ребят. Я боюсь потонуть. Тут сухо, ребят, вы не переживайте, давай. Дальше я не пойду, там болото. Пошлите, ребят. Все, нам одного камыша хватит. Ребят, все, пошлите, нам одного камыша хватает. Давай, я не беру то камыш. А, Миша нас встретит. Все, ребята, мы пошли наверх, что-то. Че? Туда пошел. Ты не замерзла, спустить обратно. Достали пока один камыш. Я боюсь. Камышу не повезло, стоял бы подальше, не достали бы. Ну, у нас бы по DZX достал бы. Кстати, ребята, это не экшен просто. Мы просто играем. Нихуя, он там зажегся. Пока нас не было. Ты зажегся. Ребят, все это будет издали, потому что мне уже достало быть оператором. Да, в общем, сейчас мы просто возьмем и его как-нибудь заблокируем. Свадебные цветы. Дайте бересты. Свадебные цветы. Дайте мне что-нибудь, ребят, я уже не хочу его держать. Полосатый хрен, полосатик. Что Даня ты достал? Смотри, какой он приятный вообще. Возьми, Даня, дай какую-нибудь траву. Мне, чтобы сюда постелить и планшет облокотить. У тебя пауза? Нет. У меня не на паузе стоит. Так. Где мой тайник?
какой? Какой ты нет? Что я забрался? Нет, он вот тут лежал. Где? Вот тут он лежал. Ты уверен, что он ложил? Я его сюда ложил сам. Ты не брал? Я не брал призму. Доской придавила. Подождите, ребятки. Миша, Ай, все, на этом наш поход окончен. Мы пойдем домой, потому что мы очень сильно замерзли. Мы можем разжечь костер. все. Да. Так что, мы сейчас пойдем домой, будем монтировать видео. Куча не загорелся, мы его приберем достали. Да, так что закончилось. Ну, а с вами был Ламонт. Сними меня. И наш... И Нитром. Вот с ней Маг. Всем удачи, всем пока.